стихотворение Александра Сергеевича Пушкина «Зимнее утро». Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой замкнутое небо взор, и навстречу северной авроры звездой севера явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачная желтела, и ты печальная сидела. А нынче погляди в окно, над голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь тучи зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, а знаешь, не велит ли санки кобылку пурную запречь? Скользя по утреннему снегу, друг милый, притаимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля весны. Леса недавно столь густые, и берег, милый для меня.